Топ самых дешевых иномарок в обслуживании. На 5-е место я поставил Rapid Polo, ну или Fabio. На них очень много запчастей и стоят они не так дорого. На 4-е место я поставил Solaris Rio или Creta с двигателем 1.6. Очень простая конструкция и минимум электроники. На 3-е место поставил бы Ford Fiesta или Fusion. Сам ездил на таком автомобиле, точно знаю, что она вообще почти ничего не требует. 2-е место занимает Courier мобили, Nexia и Matiz. Ну и на 1-е место я бы поставил Logan, Duster и Captur с двигателем 1.6. Туда еще можно, кстати, Largus отнести, но это уже наш автопром. А как вы считаете, согласны с этим списком? Пишите в комментариях.